Всем привет, меня зовут Раиль, это канал Хижина Музыканта. Добро пожаловать. Как вы знаете, я выпускаю сольные треки под ником Арслан. Пару дней назад состоялась премьера моего альбома «Время юности» совместно с Никитой Марвелос. Мы его делали целый год, вы этого ждали. Вы наблюдали за ним, если нет, зря не подписаны на мой инстаграм, там все показывал. И слушайте альбом абсолютно на любой из музыкальных площадок. Для удобства оставлю ссылочку в описании под видео. Пока молодой, пока молодой, двигай за мечтой, двигай за мечтой. Еще не поздно. Из этого альбома несколько песен я хочу сейчас вам заценить в акустическом варианте. Не забудь поставить лайк, подписаться на канал и оставить комментарий. Погнали. Привет. На каком языке болтать? На русском. Да. Есть время, минутка, послушать меня? Да. Вот пишу песни, хочу выпустить одну песню, написал недавно. Только не знаю, зайдет людям, нет? Сейчас на вас проверим, если вам понравится, то значит, можно выпускать. Но почему ты не рядом, когда ты мне так нужна? Холодная тишина, и скажем, где тебя искать? Но почему ты не рядом, ищу тебя каждый день, но вижу лишь свою тень. Я в одиночестве схожу с ума. Есть среди высоток кварталов, новостроек до дворов и небоскребов. Ночью в непогоду искал тебя по барам, центральным районам. Пока ты делала фото, заливая в стори. Я тебя не обвиняю, не подумай ни в чем. Ты сама не виновата, то что я не подошел. Твоя милая улыбка для меня как хедшот. Еще один шот, еще один шот. Ну как вам? Прикольно. Да. Можешь выпускать. Точно? Да. Чем понравилось? Всем. Чё ты там, подписчиков увидел? Лучше вот на это надо смотреть. Опа. Там побольше, как бы. Подожди. Офигеть! Не ожидали, да? Нет. Люблю удивлять, как бы, цифрами людей. Привет. Ой, здравствуй. По-моему, я тебя видела. Не помню когда, не помню как, но я тебя точно видела. Я помню твое лицо. Встречались, что ли, где-то? Возможно, здесь же. Чат рулетки? Да. Да вроде нет, как будто бы. Ну, просто обычно я сидела в другой комнате, с другим освещением, и была черно-белой. А еще я постоянно пела. Да? Ну, я не помню, если честно. Споешь? Вспомни. Семечками было? Вообще то, как раз сейчас голос спасаешь. Эй, не моря, слишком долго плавал. Я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол, его хочу любить. Классно. Нормально меняешь этажи, октавы. Я тут песню написал, еще не записал. Давай. Попробуй заценить. Там тоже есть перепады, но они, блин, у меня не низкий. Давай, голос, короче. Смотри. Ты понимаешь, что на месте не быть. Не старайся эту ночь позабыть. Мы с тобой в одной теме. Наши чувства на пределе, но придет наше время. Ты понимаешь, что на месте не быть. Не старайся эту ночь позабыть. Мы с тобой в одной теме. Наши чувства на пределе, но придет наше время. Я помню рассвет, но тебя нет в нем. Мои мысли во тьме, ты сжигаешь огнем. Этот пламенный свет, то, что в моей душе. Руки тянут наверх, носят ближе к тебе. И мы с тобой на берегу стоим, от любви до пропасти. Сердце давит, груз сжимает нас до невозможности. Это на юности, небо невиновности. Я настолько на свежий, что я сам забыл свой же текст. Это нормально. Это классно, да, это очень круто.
Нормальный припев вроде, да? Да, ты молодец. Спасибо. Вот буду выпускать. Круэлла? Да. Ходила смотреть? По-любому? Нет. В смысле, просто так повесил? Сестра ходила. Слушай, у меня есть песня, которая может тебе понравиться. Быстренько покажу, не против? Что за песня? Ну, я свою написал. Угу. Может, тебе понравится, и ты ее будешь слушать на репите? Кто же знает? Тоже на тему любви. Такая... Не влюбляйся, я не твой герой. Будет больно, не тревожь покой. Ты скучаешь так же, как и я. Снова плачешь, не твоя вина. Не влюбляйся, чем не влюбляйся. Я слышала эту песню, а ты такой, ну, я написал, да. И ты такая, нет, не ты, нет, не ты. Да? Да, я такая, так, знакомая песня нашла, да, нашла. Ты угораешь. Я угораю? Нихера себе. Да. Ну, ты посмотри фотографию автора, ну, этой песни, если там есть. В картинке, может, зайдешь или куда. Нашла? Погоди. Че там? Похож? Неожиданно? Бывает такое, да-да. Обычно мне не верят, когда я говорю, там, автор песни, который я реально не являюсь автором. Или наоборот верят. А тут, прикинь, свою спел, и мне не верят, что я автор своей же песни. В шоке? Можешь сделать скрин, там, показать подружкам. Похоже, спел. Погодите, у меня истерика. У тебя же есть вторая половинка, я так понимаю, да? Браслет у тебя просто. Будешь слушать, когда ее не будет. Ну, надеюсь, такого не будет, конечно. Господи, это вообще... Я слушала песню, но... А кто? Никогда не видела. А, ты не искала, кто автор? Да. Пипец совпадение, да? Из тысячи людей мы здесь нашли друг друга. И ты как раз слушал эту песню. Это круто. Привет. Здравствуй. Чё? Так долго выговариваешь. Да я просто вот не знала, на ты или на вы обращаться к вам. А, ну на ты, наверное. Не намного уж старше тебя. Ну, сколько тебе лет? Ну, ты думаешь, 19? Ну, нет. А сколько? Ну, 21. Ну, пусть будет так. Да, почти. А сколько все-таки? 26. Не намного старше. 10 лет разница, ничего, да? Ну, так-то много, если цифры смотреть. Смотри, что у меня есть. Гитара? Ну? Сыграй, пожалуйста. Ты что, любишь гитару? Да, я сама училась, но не доучилась. Ну смотри, я тебе сейчас на заценку свою песню спою, которую еще только-только дописал. Скажешь, она понравится. Давай. Людям нет. Но почему ты не рядом, когда ты мне так нужна? Холодная тишина, и скажем, где тебя искать? Но почему ты не рядом? Ищу тебя каждый день, но вижу лишь свою тень. Я в одиночестве схожу с ума, если
среди высоток, кварталов, новостроек до дворов и небоскребов. Ночью в непогоду искал тебя по барам, центральным районам. Пока ты делала фото, заливая в стори, я тебя не обвиняю, не подумай ни в чем. Ты сама не виновата, то, что я не подошел. Твоя милая улыбка для меня как хедшот. Еще один шот и еще один шот. Найс? Блин, выпускай, это охеренно, это просто охеренно. Приятно. Кайф. Добавишь к себе, как выйдет? Это давай, очень только хорошо. Мне нужны какие-то контакты, чтобы нашла. Ну, я выпускаю треки под ником Арслан. Там можно пока послушать все, что есть. Старое, типа. Хорошо, я буду ждать. Здорово. Привет. Эй, сыграй нам что-нибудь, подожди, не перегружай. Ну, давай. Ну, да, что-нибудь давай. Проснусь. Ну, смотри, я песни свои пишу, зацените. Хочу выпустить. Тихо! Тихо! Да. Вокруг меня лишь мониторы, аппаратуры. Поверь, меня давно не прет от дурака и дуры. Я с дороги снова в дом, от дома до студии. Я вырубаю телефон, дым загоняя внутрь. Вокруг меня лишь мониторы, аппаратуры. Поверь, меня давно не прет от дурака и дуры. Я с дороги снова в дом, от дома до студии. Я вырубаю телефон, дым загоняя внутрь. Загоняя внутрь. Теперь давно забыл про дурака и дуру. Но что-то о тебе напомнит мне под утро. Да, я по дворам, мне надо так. Я звал тебя, но поздно понял, что я потерял. Я на балконе в нашем доме одну за другой. Прошу тебя, напомни сердцу, где моя любовь. Но ты не скажешь мне ни слова, как всегда в загонах. Мы не подходим по канонам. Зачем вообще об этом думать? Мне просто надо загрузить и думать. Вспомнить мне об этом только утром. И вспомнить мне об этом только утром. Не дай всего минуту. Вокруг меня лишь мониторы, аппаратуры. Поверь, меня давно не против дурака и дуры. Я с дороги снова в дом, дома на студии. Я вырубаю телефон, дым загоняя внутрь. Офигеть, офигеть, тут столько фоток тебя. Где, в Яндексе? Да, жесть. Старый, наверное. Тоже хочешь прославиться? А, я хочу прославиться в плане одежды. А, тоже стать дизайнером? Ну, как Куэлла? Нет. Нет. А, просто я, типа, учусь на модельера. Вот. И я хочу создать свой бренд одежды. Бренд. Бренд. Класс. Жесть, это дед. А что, какие песни у тебя еще есть? Ну, там, «Не навсегда», «Белый танец», «Качели». Ты можешь просто в контакт зайти и там найти карточку музыкант, послушать. Господи, офигеть. Неожиданно, да? Да, в общем. Ну смотри. Не «Качели». А? «Качели». Спеть «Качели»? Да, хочу послушать. Ну давай. В армии ее написал, кстати. Такая. Везде как не дома, везде как не свой. Тревожные чувства играют со мной. Сегодня в порядке, завтра снова на дно. В качелях скрипучих взлететь не дано. Сорваться с цепи, улететь за мечтой. Вернуть беззаботные дни, где кружит лунопарк далеко над землей. Счастлив я и таким сохрани. So I see him be cool. Где за горизонтом малый закат. Скроется солнце, вспомнится ночь. Томные очи, твой аромат. Твой аромат. Твой аромат. Блин, это реально круто. Все, у меня новый фанат появился. Ну, нет, ну я тебя слушала. А ты не только одну песню, что ли, слышала? Я нет, я-то, по крайней мере, вот эту песню очень не слышно было. Круто!
Вот и все. В комментариях напишите, какая песня вам из моего творчества зашла больше всего. Обязательно послушайте треки на всех музыкальных площадках. Ссылочки оставлю в описании и в комментариях тоже.